Всем привет еще раз. У нас сегодня 20 мая. Я уже снимала до обеда погоду нашу. У нас шел сильный дождь полдня. Ну вот сейчас 3 часа дня. И вот такой ветер. Обещали с часу у нас будет ветер, с 13. Ну, сейчас вот поднялся ветер. Уже около часа дует. Почти час. Высохло уже все, прям ветер все высушил. Видите, сильный ветер. Прям деревья гнутся. Порывы ветра сильные. С таким ветром никаких плодов не дождешься, потому что с деревьев падают все плоды обрывает такой ветер. Лужи еще остались, стоят лужи. Особенно у нас в саду, на огороде, там падают абрикосы. Очень жалко. И вот там вот чернослив тоже. Видите, вот прям ветки погнуло. Сейчас пойду попробую пройтись там, если там высохло все. Что-то так ветки прям сильно погнуло. В этом году он прям полный, много очень сливок на нем. Поэтому ой, ветер, смотрите, какой сильный. Вот о чем я говорю, смотрите. Это черевишня. Так вот обрывает ее тоже. Смотрите, какой ветер сильный. Это ж кошмар какой. Так, вода. Ну, бедная моя рассада там гнется тоже вся. Держитесь, мои хорошие. Перцы и огурчики. Вот как. Говорят, в Крыму еще у нас хорошая погода и благоприятная, чтобы вот выращивать овощи, фрукты. С такими-то ветрами ничего не вырастешь. Ничего не вырастет. Так. Пойдемте дальше. Ну вот, смотрите, мои абрикосы. Всех качает со стороны в сторону. А это вот чернослив, сливка. Тоже все погнуло во все стороны. Аж страшно ходить туда, в сад, под такими деревьями. Просто опасно ходить в такой-то ветер. Он качает все прям со стороны в сторону. Смотрите как. Все, что остались абрикосы, все опадут.
Ай-яй-яй. Такая вот у нас погода. Землю, конечно, дождик пролил хорошо, полил. Но вот этот ветер, он совсем нам не нужен. Бедная моя рассада гнется. Пройти туда попробовать, посмотреть. Все сыро. Я хочу клубничку сорвать. Так. Где-то видела красную. Вкусняшка. Клубничка. Ну, по клубнике можно пройти. Просто жалко смотреть на это. Как вот под деревьями уже вот такие большие плоды. Вот абрикоса. И она не одна тут валяется. Их тут много. Вот они. Видите? И вот тоже. И эта абрикоса тоже ананасовая. Здесь тоже много. И листва, ну ладно, листва, абрикосинки. Жалко. Вот они уже такие хорошие, смотрите. Это вот сегодня нападали. Такие вот у нас ветра. Ох, сдувает прям все. Не знаю, наверное, вам слышно, потому что я без микрофона хожу тут. Вот они. Жалко, когда они вот такие вот осыпаются. Так, здесь тоже клубничка спеет. Это та же самая, но просто мы ее сюда пересадили, чтобы она здесь росла на новом месте. На новом месте она растет покрупнее. Сегодня солнца, в принципе, такого не было, чтобы она поспела. Ну-ка, мои огурчики. Как вы тут себя чувствуете? Бедные. Их трепет ветер со стороны в сторону. А там перцы. Только вчера высадила. Тоже гнутся. Томатики. В общем, вот так вот. Ну, сейчас ветром продует. Может, вечером уже не будет такого ветра. Опять он утихнет на вечер. Я еще досажу. Хотя вот земля сырая. Ну, надо высаживать. И кабачки надо высаживать.
баклажаны бы тоже надо. Вот здесь вот я хочу посадить в 2 ряда. Мне Витя еще сделает капельку. Ой, напугала меня. Лягушка. Вы видите ее? Я ее тоже не видела. Вот она. Какая? Жабка. Жабка? Ты что тут на огороде у меня делаешь, а? Жабка. Красотка. Ах, забыла, что говорила. Так, вот здесь вот хочу, Витя мне сделает еще 2 рядка капелькой, и я вот как раз 2 рядка кабачков высажу здесь вот. По 4 штуки кустовые кабачки. Ну и еще мне надо будет патиссоны. Они у меня там уже пустили росточки. Надо их, конечно, сначала... Не знаю, наверное, сначала посажу их в стаканчики, потом уже сюда куда-то высажу. В общем, потом покажу все, когда сделаю. Ну что ты сидишь? А, красотка. Так и не видно, пока не подойдешь к ней. Все, надо как-то отсюда выбираться потихоньку. Так, дождик, это хорошо. Может быть, грибы пойдут, маслята. Не знаю, вот как насчет грибочков. У нас должны быть майская рядовка, называется. Не знаю, пойдет она или нет. Она обычно раньше у нас начиналась, но не было дождей. И поэтому ее не было у нас. После такого хорошего дождя, может быть, и будет. Так что обязательно поедем в лес. Обязательно я вам покажу лес. Ну, а сейчас пойду в теплицу подвязывать томаты. Ох, какие мои бедненькие тут. Трепет вас тут ветром, да? Бедные листья у них. Такие уже некоторые дырявые прям от ветра. Ух, когда уже этот ветер прекратится, а? Прям... Пустыня прям какая-то, степь, а не солнечный Крым. Ничего не взяла. Хоть в ладошку нарву детям, а потом попозже они придут с тарелочкой. А пока хоть вот так вот отнесу им. Сладкая клубника своя, всегда сладкая, вкусная. Так, ну все, пойду-ка я. Вам желаю мира и добра и хорошей погоды, да, Беня? И всего хорошего. Пока-пока.